Электрический очаг Photon 36 LED. Преимущества: подсветка угольков, дрова выполнены по слепку настоящих дров. Новый кварцевый обогреватель с функцией климат-контроль спрятан в верхней части очага. Обеспечивает обогрев в холодную погоду, а что самое главное, не сжигает кислород в помещении. Обогрев, 3 кварцевые трубки в нержавеющем коробе, потрясающий эффект пламени, муляж дров, выполненный по слепку настоящих дров, расположенный за прямым стеклом, регулировка яркости пламени и дров, 3 режима. Чтобы узнать больше, спуститесь под видео, там есть ссылка на наш сайт. Мы ждем вашего звонка. Нажмите на ссылку, позвоните нам, и вы останетесь довольны. Спасибо за доверие. А еще нажимайте на вот это видео в рекомендации, либо посмотрите отзывы о нас.